Baran çok kararlı. Dönmeyecek. Gel bakalım kızım. Birbirinizle konuşmadan hiçbir şey çözemezsiniz yavrum. Evliliği sürdürmek istemiyorum. Ne demek oluyor şimdi bu? İstifa ediyorum demek. Bu kavgalar aşka yolculuğun ilk sancıları. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Давайте вместе посмотрим, что будет в новом эпизоде. Вернется ли Дилан в особняк? Как Бэрон заставит Дилана простить себя? Покинет ли Гуль Ферат? Разрушит ли отставка Дилана все планы Джавахира? Харон открывается Ясмин. Сможет ли господин Кудрет наладить отношения между Бараном и Диланом? О чем будут говорить Дилан и Бэрон? Все это и многое другое теперь в этом видео. Если вы хотите, чтобы Дилан Бэрон больше не расстраивался и вернулся в особняк, не забудьте поставить лайк и поделиться нашим видео. Теперь перейдем к нашему анализу. Наслаждайтесь! Несмотря на то, что Баран не выдерживает этого и идет в дом Сабихи Ханем, он сталкивается с резкой реакцией Дилана. Дилан очень расстроен, что Бэрон на этот раз вернулся к нему. Бэрон начинает пытаться простить себя, думая, что был слишком строг с Диланом. Увидев реакцию Дилана, он поймет, что эта работа не такая уж и легкая. Когда он понимает, что эта работа трудна, он впадает в небольшое отчаяние и делится ею с Геном Кудретом и Джиханом. Хотя Фырта объясняет, что сожалеет о том, что сделала в прошлом, Гуль внутренне не может простить ей такой подход к Джихану. Он будет опустошен подходом Ферата к Гуля. Но Ферат, который по этой причине не хочет принуждать Гуль, начнет отчаянно думать о том, что он может сделать, чтобы убедить ее. В этот период он попросит время, чтобы немедленно завершить развод с Гулем. Дилан уйдет с работы в Джавахире в результате того, что госпожа Сабиха поговорила с ней и убедила ее. Как раз в тот момент, когда Джавахир думает, что все идет хорошо, отставка Дилана перевернет все планы Джавахира с ног на голову. Джавахир будет злиться на Барана за то, что он не смог наказать его так сильно, как он хотел. Харон больше не сможет скрывать эмоции, которые испытывает внутри, и откроется Ясмин. Даже если он не откроется, Ясмин что-то почувствует из-за чрезмерно нежного поведения и чрезмерного внимания Харона. Когда господин Кудрет увидит беспомощность Барана, он примет меры. Хоть Дилан и реагирует на Барана, она не может противостоять господину Кудрету и не может его сломить. Он назначит встречу с Бараном и позвонит Дилану. Позже, когда он узнает, что Дилан не хочет говорить, он убеждает его дать ему шанс поговорить. Дилан, который по просьбе господина Кудрета сидит напротив Барана, сначала захочет спокойно выслушать Барана. Позже, когда Бэрон начнет рассказывать о ситуациях, в которых он оказался несправедлив, Дилан смягчится и признается в тех местах, где он был неправ. Таким образом, я думаю, эти холодные ветры между ними прекратятся и Дилан убедится вернуться в особняк. На данный момент мы подошли к концу нашего анализа. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.